сейчас фейс алкаша, потому что время 2 часа 40 минут ночи, и у нас в плацкарте храпящее тело. Это пиздец. Вот не заглушает вообще ничего. То есть утыкаешься, чтобы подушка была с 2 ушей. Включаешь музыку и утыкаешься подушкой. Нихуя. Слышно так, как будто вот там подошло тебе и орёт под духом. А самое интересное, это гребаный закон полностью. Ненавижу храп, терпеть не могу храп, но, сука, вот это тело спит прямо рядом со мной. Я кидал тапок, я накрывал ее одеялом, чтобы ей там жарко стало, она проснулась. Так а нихуя, она не просыпается. Вот ей вообще на все похрен. А она спит и спит. А мы не спим. И чем больше всего такие люди поражают, купи себе место у туалета. Вот чтоб мы, если что, тебя там заперли и все. По центру. Вот чтоб весь, сука, вагон слышал. Ехать еще 3 часа. Я думаю, чтоб в нее такой запульнуть, чтобы она проснулась и съебалась вообще отсюда. Желательно вышла где-нибудь на станции, больше ее не видели.